Здравствуйте, любители Ford Focus 2, универсал. У меня также такая же машина Ford Focus 2, универсал. Столкнулся с такой проблемой: стук сзади с правой стороны при движении по грунтовой дороге с небольшой скоростью. Год ездя на данной машине, я не мог определить, где стучит. То все сиденья перетрогал, сзади весь багажник перелазил, посмотрел, в чем может быть болтается или нет. И мне улыбнулась удача. Я определил, с чего идет стук. Сейчас вам покажу. Не стал видео снимать, лазить под машину, так как уже холодно и сыро на улице. Вот. Хочу показать данное. Так, сейчас я сделаю немножко. Вот. Рычаг продольного. Цилиндрблок рычага продольного. Вот он, данный рычаг. И сайлентблок, не сайлентблок, а как он называется-то, сейчас скажу. Сайлентблок продольного рычага. Вот он. Его просто разбило, и внутри втулка болталась. И был стук. Стук также был похож на стук амортизатора. То есть где-то сиденье плохо закреплено. Если кому это данное видео поможет, ставьте лайки. Все, до свидания.